Письма из Владимира. Епископ Вениамин Милов. 28 мая 1936 года. Дорогая о Господе, позвольте здесь говорить мне откровенно. Потерпите мое слово. У вас не так плохо на душе, как вам кажется. Уже то одно, что вы чувствуете тоску, жажду улучшения, осуждаете свою инертность, свидетельствует о вашем пребывании в Боге, хотя вы в этом мало даете себе отчета. Действие силы Божией плелось во все поры ваших душевных движений. Это сам Господь озарил ваш ум, чтобы Он сознавал ярко несоответствие вашей жизни и состояние вашего простоте духа пред Богом. Вы видите себя раздвоенной самолюбием и чувствуете, как не хватает вам на молитве и в жизни силы благодати. Все как-то рвется хорошее, когда соприкасается с испытаниями жизни, и вы находите себя не той, какой хотели бы искренне быть на самом деле. Ничего, не унывайте, станете еще и вырастете внутренно. Сейчас позаботьтесь только о ношении всегда покаянного и молитвенного настроения. Вы знаете, что такое покаяние? Это сожаление глубокое, слезное, о несоответствии всей нашей протекшей жизни любви Божией. У нас все прошлое плохо, опущение просочилось даже в пункт воспитания детей. Вот это помните всегда с болезнью духа и краткими, но, возможно, более частыми вспышками скорби пред Богом, вспышками, какие выражаем мы обычно коротенькими молитовками. И вы среди домашней работы целый день время от времени говорите мысленно Богу: «Согрешила я, Господи, пред Тобой безответно и премного. Прости меня по милости Твоей. Матерь Божия, недостойна я по жизни помощи Твоей, но не оставь меня». Или еще говорите: «Господи, если Ты оставишь меня, я погибну. Ими же веси судьбами, спаси меня, недостойную рабу Твою». Важно всегда быть в чувстве к Богу, живом и горячем. Зажигайте это чувство от свечки сознания своих грехов и от опасения за детей. Ведь вам особенно больно было бы, если младший вышел духовно развинченным и отсталым в жизни. А посмотрите, сколько еще трудов надо положить, чтобы из него вышел человек с небесным складом привычек. Как трудно повлиять на своего даже человека, когда остро чувствуешь личную немощь. Вот и носите болезнь о грехах своих и болезнь о родных. Это святая мука. При постоянной тревоге души о родных берегите более всего способность всегда молиться. Достигать вам здесь нужно такого состояния, когда сила Божия обвеет вас своей некую теплотой и изменит ваш взгляд на все вещи. Младшего надо самоотверженно шаг за шагом ставить на путь смирения, молитвы и серьезной работоспособности. Итак, не унывайте. Господь вас и сила Его с вами. Надо лишь немного более приоткрыться для света силы Божией. Письмо второе. 28 мая 1936 года. Дорогой младший, пока ты не научишься молиться, не выработаешь и навыка владеть собой. Учись, смотри, терпеть скуку молитвы. После поймешь все значение единения с Богом через молитву. Теперь из-за невнимательности к себе ты не имеешь молитвенных переживаний. Но при настойчивом выполнении правила с, возможно, искренним чувством придешь к тому, что полюбишь молитвенный труд. Надо во что бы то ни стало добиться такой любви. До тех пор, пока ты не пробил кору сердца искренним призыванием Бога, ты уподобляешь себя больному глазами, которому трудно видеть солнечный свет. Если что набедишь, когда, имей мужество смиряться и восстанавливать мирные отношения. Господь с тобою. По просьбе твоей я всегда за тебя молюсь особо, но и ты исправляйся. Если сам не будешь улучшаться, мне будет очень грустно. Вспомни взаимно и обо мне пред Богом на своей молитве.